Так, всё, пошла запись. Подтвердите, пожалуйста. Ну что, всех приветствую еще раз. Мы тут за кадром немножко уже пообщались все. А, как сегодня будет строиться наш эфир, я вначале немножко У нас сегодня, мы обсуждаем тему застоя. И, вот те обещания, которые я дала в финале, мы идем прям по пунктикам, конечно же, более расширяя контекст, потому что я понимаю, что, эта тема в той или иной степени важна абсолютно для любой женщины и мужчины в том числе. Но так как я с женщинами работаю, я буду говорить в контексте женщин. И в этом этапе, который проживает, опять же, в той или иной мере, скорее всего, даже сейчас каждая женщина, обычно утрачивается и не замечается часть смыслов, которые, собственно, и могут очень здорово помочь продвинуться дальше желаемые результаты, чем мы сегодня и займемся. И я понимаю, что, эта тема, скорее всего, интересна, но во многом еще остается непонятной, да. Тем более, что я, люблю, ну, не то чтобы люблю, я говорю обычно на таких пластах, где там с первого раза не всегда разберешься. Сегодня мы попробуем все вместе разобраться так, чтобы по максимуму уложить то, что можно уложить. И плюс, у нас Ольга сегодня выступит с ее историей. Мы в прямом эфире разберем историю её застоя. И, я рекомендую, когда мы будем разбирать эту историю, вот те вопросы, которые я буду задавать Ольге, та информация, которая будет подниматься, да, озвучиваться. Вот условно мы с вами формируем пространство, поэтому также через себя и через свою личную историю для того, чтобы посмотреть, что из этого я могу взять для себя. Как я могу, более быстро, качественно, эффективно двигаться по своему запросу. И я думаю, что в конце у нас останется время, чтобы мы обсудили, итоги подвели, и посмотрели, кто с чем после сегодняшнего эфира уйдет. Сейчас еще Катя присоединяется. Подождем немножко. Я Катю веду тогда чуть-чуть в курс дела, и дальше будем двигаться. Свет, я 2 слова скажу. Я просто на 1,5 часа Кать, смогу да, остаться. да. Хорошо. Я тоже до 12 там. Я думаю, что за 1,5 часа мы справимся. Я подозреваю, что справимся. Мгм. Хорошо. Так, давайте тогда сразу к делу. Все ли вообще понимают, что такое период застоя, этап застоя, почему важно в нем разобраться? Или у кого-то есть, вопросы, кто-то, может быть, в канале не прочитал, не разобрался? Кому стоит пояснить, что это такое? Можно мне? Можно, хорошо, поясняю. Значит, смотрите, я тогда немножко начну с конца, потому что когда начинаешь с конца, лучше укладывается картина. Я, в своей практике замечаю, что женщина, которой хочется большего в своей жизни, которая чувствует такой какой-то определенный импульс на расширение, для нее рано или поздно становится важна тема реализации трех видов. Это личная реализация, то есть это кто я есть, где мое место в этом мире, да, для чего я вообще здесь нахожусь, как я могу выстроить свою жизнь так, чтобы мне было хорошо, мне было ощущение, что я живу свою жизнь. И это очень сильно про наш личностный уровень. Вторая реализация — это профессиональная реализация. Это то, что мы часто говорим: любимое дело, да, работа, на которой мы хотим работать так, чтобы мы получали удовольствие, видели смысл этой работы, чтобы наша работа приносила пользу. И третий уровень — это уровень социальной реализации, социум, либо это еще уровень миссии. Вот очень часто мы об этом тоже слышим, наше предназначение. И, этот уровень про то, для чего большего я сюда пришла, для чего большего я сама и моя работа служит. То есть какую пользу я могу внести вообще в целом в мир, изменив его к лучшему.
И часто что с нами происходит? Часто, когда женщина чувствует, что что-то у нее не в порядке, она, например, смотрит сразу же на уровень социальной реализации, думает, вот я найду свое предназначение, свою миссию, и моя жизнь обретет больше смысл. И если вы уже в эти истории ходили, вы, скорее всего, понимаете, что совсем не факт, что жизнь от этого обретает больше смысл. И, когда мы говорим про реализацию, вот здесь есть существенная, не то чтобы ошибка, а существенно, даже ключом сложно назвать, да. Ну, пускай будет ключ, который, говорит о том, почему мы многократно делаем, ам шаги для того, чтобы разобраться со своей реализацией на этих 3 уровнях, но каждый раз чувствуем какое-то недовольство. И ключ этот как раз лежит в сфере линейности, потому что наш собственный ум работает линейно. И мне кажется, что вот я сейчас должна, что-то для себя понять, потом я должна найти ту самую работу, до конца не понимая, что это за работа. И потом у меня все будет замечательно. Потом я буду работать, приносить пользу миру. Да, то есть мы мыслим линейно, наш ум так устроен. И если продолжать мыслить линейно, мы будем постоянно возвращаться, мы будем немного качественно свою жизнь менять, немного, но все равно на прежние рельсы возвращаться будем. И будем продолжать чувствовать недовольство. И, а, поэтому я говорю очень сильно через многомерность, потому что не бывает так, чтобы наша жизнь выстраивалась линейно. Когда я что-то глубоко в себе понимаю, когда я хорошо себя познаю, я автоматически лучше уже понимаю, где есть моя профессиональная реализация. Я автоматически уже лучше понимаю, а где, скорее всего, мое место в жизни и на уровне социума, мира, что я могу больше привнести. Когда я начинаю в себе что-то менять, у меня автоматически меняется не только тема моей реализации, но и все другие сферы жизни, в них тоже происходят существенные изменения. Потому что в основе всего, в основе моей жизни и в основе того, что мной движет и руководит, лежат одни и те же процессы, лежат одни и те же стратегии. Поэтому я понимаю, что есть 3 кита, на которых строится на самом деле вот, даже не столько 3 кита, а вот 3 глобальных инструмента, которые чрезвычайно важно с которыми чрезвычайно важно работать для того, чтобы мы получали те результаты, которые мы хотим получить. Это наше мышление, но не с линейным подходом, а с многомерным подходом. Это наши стратегии, тоже не с линейным подходом, как мы привыкли, а с многомерным подходом. И это то, что я называю целесообразными действиями. Не просто действовать ради действия зачастую линейно, а действовать целесообразно, чтобы наше каждое действие служило четкому пониманию, а для чего я его делаю, к чему оно меня приводит. И если углубиться, то в основе вот этого процесса движения лежит цикл трансформации. Что такое цикл трансформации? Это вот когда я чувствую какой-то первичный импульс на изменение, значит, я уже становлюсь, делаю вход в этот цикл, и начинают запускаться различные процессы, которые способствуют тому, чтобы я могла себя трансформировать таким образом, чтобы продвинуться в своей реализации и ощущать, что я живу, я работаю, я делаю то, что действительно созвучно мне самой. И вот когда этот цикл, ты в нем здорово разбираешься, когда ты понимаешь, из каких этапов этот цикл устроен, то есть, по сути, женщине достаточно глубоко разобраться только с этим инструментом, и она уже выходит в состояние той, которая своей жизнью начинает управлять. Потому что этот цикл состоит из 7 этапов. На каждом этапе есть понимание, из чего этот этап состоит, то есть какие симптомы этого этапа, почему я здесь оказалась, с чем мне важно поработать, чтобы продвинуться дальше, и какие инструменты мне важно использовать для того, чтобы я могла перейти на следующий этап. И фишки,
этого цикла заключается в том, что это не то, что я прошла один цикл, успокоилась, и моя жизнь выправилась. Нет, я прохожу один цикл, и когда я его прохожу, все опыты этого цикла, они меня трансформируют. И мои внутренние качества, моя внутренняя начинка начинает меняться. То есть все эти опыты, когда интегрируются внутрь меня, я становлюсь, по сути, другим человеком. То есть я приобретаю абсолютно другую идентичность. И как только я это делаю, моя жизнь уже существенно меняется. Я уже существенно продвигаюсь во всех трех направлениях своей реализации. До того момента, пока для меня этот уровень не становится уже уровнем нормы, и в какой-то момент я осознаю, что я уже прошла огромный путь, у меня получилось, я смогла гораздо больше, чем когда бы то ни было о себе думала, а если я еще больше могу? И вот в тот момент, когда возникает следующее желание еще сильнее расшириться и попробовать пойти дальше, запускается новый цикл трансформации. И вот эти циклы трансформации, они идут как спиралька. То есть все зависит от того, ну, нет конечной цифры циклов, которые может пройти женщина. Все зависит от того, насколько она сама готова идти в новые опыты, расширять себя и тем самым понимать свою потенциальность, а что я могу на самом деле. И вот здесь я сейчас через как раз потенциальность поясню разницу между линейностью и многомерностью. Вот когда вот есть женщина, я об этом уже в канале говорила, но сейчас повторю. Вот есть женщина, ну, о себе думаете, да, сразу на себя перекладываете, которая ощущает, что она может гораздо больше, чем то, что у нее есть сейчас. Вот про кого это? Дайте какие-нибудь реакции, махните головами, кто на видео, плюсики в чат. Ну, вижу, все машут, да? Мгм, хорошо. То есть вот смотрите, в этот момент вы ощущаете свою потенциальность, на самом деле свои возможности, что вы можете, реализовать. И это не про сферу фантазии. Это то глубинное, что, мы всей собой, всей своей сутью про себя знаем, глубинно знаем: "Я могу больше". И вот, казалось бы, у меня вызревает готовность пойти в новый какой-то этап своей жизни. Я делаю шаг в этот этап. И тут начинает происходить что-то в реальности, что совершенно, не отражает все то, что я про себя думаю. Начинаются какие-то ограничения, что-то не получается, те цели, которые я ставила, получается совершенно другое. И мы в этот момент, когда мыслим линейно, мы это воспринимаем буквально на свой счет. Либо я какая-то не такая, либо обстоятельства, люди какие-то не такие, да, то есть мы линейно смотрим. Ам, а на самом деле, если смотреть на то, что с нами происходит через призму многомерности, сейчас попробую дать определение, что такое многомерность. Это когда я есть не только то, что я думаю про себя. Я не есть только мой ум, я не есть только мое тело, я не есть только моя сознательная часть. Я гораздо больше. И я понимаю, что я совокупность всех своих частей и известных, видимых мне, и неизвестных. И когда я начинаю, что-то менять в своей жизни, я в жизнь включаюсь всеми своими частями, но когда происходят изменения, меняется тоже все
то, что в какой бы то мере со мной не было связано, все сферы одновременно. Почему, когда мы, например, работаем с деньгами, я говорю, что деньги — это универсальный тренажер, потому что деньги лучше всего показывают те стратегии, которые меня сдерживают. Эти стратегии будут касаться не только денег, они глубинно, изначально будут касаться всей моей сути. То есть на эти стратегии я буду опираться абсолютно в любых сферах жизни, куда я только не иду. Поэтому, прорабатывая что-то одно, мы не можем не влиять на все сразу. Поэтому многомерность — это когда я, двигаясь вперед, работая с собой, осознаю, что я влияю на все сразу. И более того, сейчас такая мысль со звездочкой. Если кому-то что-то непонятно, вы потом или в конце спросите, хорошо, или где-то в канале оставите вопросы, мы эти темы отдельно дообсудим. А, Многомерность — это также про то, что когда я что-то делаю, я понимаю, что я не одинока. Я понимаю, что я постоянно взаимодействую с реальностью. И если я научусь с умом взаимодействовать с реальностью, то, что я называю диалог с жизнью, если я пойму, как выстраивается диалог с жизнью, то это станет для меня супер крутым ускорителем. Сама жизнь, сама реальность, которая начнет мне здорово рассказывать не просто историю про меня, но и показывать, с чем мне нужно поработать для того, чтобы продвинуться вперед. Кому сейчас сложно то, что я говорю? Есть кто-то? Кому сложно понять, о чем я говорю? Либо в общем понятен общий срез понятен, да, хорошо. Итак, вот есть я. Каждый думает сейчас про себя. Есть мое ощущение, что я могу гораздо больше. Есть моя готовность начать делать шаги. Сложно, Ольга, понимаю. Мгм. Есть моя готовность делать шаги. Я делаю шаги и получаю в реальности совершенно не те результаты, на которые рассчитывала. И вот когда мы подключаем знание о том, что происходит на самом деле, то есть мы не только линейно воспринимаем эту информацию, то мы смотрим на то, что происходит в реальности, как на историю про нас. Потому что реальность начинает рассказывать про то, что мы про себя не знаем. Если я работаю над увеличением дохода. Опять же, говорю в плане денег, потому что это очень понятная тема. Если я работаю над увеличением дохода, делаю какие-то целесообразные действия, но не получаю результатов, то реальность нам показывает, что есть что-то скрытое во мне, что я в себе не вижу, что блокирует. Например, я, возможно, считаю, что я недостойна этой суммы денег. Либо я, возможно, не верю в то, что я могу заработать эту сумму денег. Либо я, возможно, считаю, что я не могу заработать эту сумму денег именно таким способом. Поэтому, когда я вижу это в реальности, это не повод начать, себя корить и мучить, а это повод увидеть, как реальное событие, о чём мне рассказывают про себя и что я могу с этим начать делать для того, чтобы исправить результат. И вот сейчас давайте тогда вернемся к теме, нашего застоя. М, Давайте еще один момент скажу. Смотрите, давайте посмотрим через призму финансовой свободы. Так, наверно, будет понятнее. Все в большей или меньшей, степени хотят получить финансовую свободу у себя в жизни, правильно? То есть мы хотим ощущать себя финансово независимыми. Есть я сейчас, есть то, к чему я хочу прийти. И вот есть моя реальность. И в моей реальности сейчас нет финансовой свободы, допустим. То есть у меня нет той финансовой независимости, к которой я хотела бы прийти. Я это вижу, и это мне не мешает все равно продолжать делать похожие действия, которые я делала до этого, но, как правило, я начинаю эти действия делать
с такими двойными усилиями, да. То есть я еще сильнее продолжаю делать то, что я делала раньше, но финансовая свобода в будущем снова не приходит. И мы в этот момент не понимаем, мы действительно в своем большинстве не понимаем, что если бы не было препятствий для того, чтобы получить вот эту финансовую свободу, багажа каких-то препятствий, мы бы ее уже давным-давно получили. То есть что-то мы делаем, постоянно идем через эти препятствия, о которых мы даже не знаем. То есть есть что-то, что нас сдерживает. Мы в каждый свой шаг продолжаем переносить то, что нас сдерживает, не разбираясь с этим. Потом продолжаем опять следующий шаг переносить то, что нас сдерживает, не разбираясь с этим. И каждый раз рассчитываем, что мы будем получать другой результат. А наша реальность нам показывает, что мы его не получаем. Это то же самое, что вам дали рецепт какого-то, там, не знаю, пирога, но рецепт изначально был испорчен неправильно. Вот вам дали рецепт, который на самом деле плохой рецепт. Но вы знаете, что вы очень классный, там, не знаю, кондитер, что вы очень классно готовите, у вас суперские скиллы, вы берете этот рецепт, не подвергая сомнению, раз сделали, получили не очень хороший результат. Вы вместо того, чтобы разобраться с рецептом, вы берете второй раз, еще больше усилий, там, стараетесь еще каким-то особым образом что-то сделать для того, чтобы в этот раз получился вкусный пирог. То есть вы, имея базово нерабочий рецепт, не подвергая сомнению этот нерабочий рецепт, пытаетесь, прилагать в 2 раза больше усилий, пытаетесь прилагать все свои силы, все свое мастерство, все свое упорство в надежде, что вот со второй, третьей, пятой, десятой попытки этот рецепт, с чего бы то ни было, да вдруг сработает. Так понятнее? Мгм. И в этом огромная ошибка большинства. Мы ставим цель, мы включаемся в эту цель всеми частями себя, которые мы даже про себя не знаем. Мы получаем результаты, которые противоречат той цели, которую мы поставили перед собой. И когда мы получаем эти результаты, мы не задумываемся, что мы в процессе тянем одни и те же препятствия, не разбираясь с ними, но мы упорно начинаем с двойными, тройными усилиями продолжать ходить по той же самой колее, делая те же самые действия. Либо немножечко их влево, вправо, либо получаем новую информацию, но в новую информацию мы включаемся теми же самыми стратегиями и препятствиями. И, конечно же, мы получаем совершенно не те результаты, которые мы хотели бы получить. И когда с нами это происходит, когда мы сделали огромное количество попыток, мы рано или поздно приходим в этап застоя. Когда есть такое противненькое самоощущение, что я чего-то не вижу, я чего-то не понимаю, я что-то делаю, но не получается. И мы продолжаем фокус свой направлять на то, что мне еще нужно, возможно, еще больше постараться. Кому знакомо? Да, что мне нужно еще что-то изучить дополнительно, что мне нужно еще какой-то супернавык освоить. И вот тогда мгм. Но мы каждый раз совершаем одну и ту же ошибку. Вот в тот мешок препятствий мы вообще не смотрим. Мы почему-то не задумываемся, что, скорее всего, на каждом этапе пути дело не в том, что мы изучили, а дело в том, как мы делаем эти шаги и на какие стратегии мы опираемся. А стратегии наши не меняются. Но мы упорно рассчитываем, что мы получим в этот раз совершенно другой результат.
И вот почему, когда я такой более глубокий разбор делала в канале, я обращала внимание на те ситуации, которые происходят в реальности. О чем говорит реальность? Ам, я подаю заявки на новые вакансии, у меня нет отклика. Да, после этого я ищу еще какие-то другие вакансии. Я что-то пересматриваю, каким-то образом по-другому переделываю резюме. Чувствуете, да, что попахивает, что все равно та же самая стратегия остается. Ставка все равно делается на одно и то же. И я упорно продолжаю, вроде бы действия делать немножко разные, но стратегия у меня вообще не меняется. И когда возникает необходимость остановиться и проанализировать, а что, возможно, я делаю не так? А где в моей стратегии внутренний конфликт? А если я хочу, например, свободы, но при этом иду в условия, где у меня будет ограничение свободы, то, возможно, реальность мне и отражает то, что я где-то что-то в процессе, вот в этом багаже препятствий не учла, где-то что-то про себя достаточно хорошо не узнала, не изучила, и поэтому я в реальности получаю то, что получаю. И вот этот период застоя, он нас учит остановиться и осознать вот эти свои границы, потому что потенциал я чувствую огромный, но действия я делаю, исходя из того, какие границы вокруг меня есть, границы моей личности, из того, что я считаю для себя возможным, что я для себя считаю невозможным, во что я верю, во что я не верю, чего я боюсь, да. Вот это все формирует наши границы, и действия наши совершает личность в надежде на то, что результат получит из сферы потенциала. Поэтому для того, чтобы перейти на другой этап, для того, чтобы изменить качество своей жизни, по сути, для этого нам нужно стать другим человеком. Нам нужно стать тем человеком, который опирается на другие стратегии поведения. Но для того, чтобы это сделать, нужно вначале хорошенько с собой разобраться, что я в себе не вижу, где упорно продолжаю делать одно и то же. И вот здесь наша текущая реальность очень сильно нам показывает и рассказывает истории про нас. Как вы сейчас? Насколько понятнее стало? Мгм. Ну, понятно, ну это все понятно. А что делать, да? Да. Ага, вот, вот. Яркий пример. Ага, хорошо, что намного понятнее, отлично. Потому что то, что касается многомерного языка, его очень сложно объяснить словами. Поэтому, когда будем делать разбор, будет становиться понятнее. Это когда начинаешь с этим работать и изнутри вот это все проживаешь, тогда становится очень хорошо понятно, что такое многомерность, да, и как я могу начинать управлять своей реальностью. А теоретически это не так легко объяснить, потому что мозг работает как? После примера на рецепте отлично, хорошо. Вот, после примера на рецепте сложилось в голове представление. Отлично. Потому что мозг работает линейно. А на минуточку, наш мозг заперт в коробочке, да, и белого света в реальности ни разу не видел. Ну, реально, вот той жизни, которая есть, мозг сам своими глазами не видел. Мозг формирует представление о мире из опыта родителей, социума, из нашего собственного опыта. И когда мы говорим, что я вижу реальность, ну, это я в кавычках, да, на самом деле моя реальность есть проекция моего бессознательного, всего того, что на самом деле внутри меня живет, моих представлений о мире, о себе, о других людях. И это ни разу не связано с истиной, вообще никак. И если это не связано с истиной, и я сформировала такую свою реальность, значит, я могу разобраться в себе так,
чтобы сформировать другую реальность. Но для этого мне нужно стать другим человеком. Я это называю другой идентичностью. Мне нужно сформировать новую свою идентичность. Мне нужно поработать со своим мышлением. Мне нужно разобраться с тем, что я в себе не вижу, и разработать другую стратегию. И тогда реальность начнет становиться другой. Потому что внутри мы станем другими, и реальность подтянется. И реальность начнет показывать, что да, вот смотри, получается. Мгм. Хорошо. Короче, надо, Светлана, создать новое кино в своей голове, чтобы это новое кино, как проекция новая, не то, что там было когда-то раньше, а новое кино создать, и это будет новая реальность. Татьяна, то, что вы говорите, это тоже сильно про это как один инструмент очень хорошо будет помогать. То есть это как инструмент действительно, будет здорово помогать вашему мозгу перестраиваться, потому что мозг не понимает, это выдуманное или это произошло на самом деле. Если вы проживаете какой-то опыт на уровне тела, этот опыт может быть реальным, либо вы его смоделировали, придумали и отыграли, для мозга это все про правду. Но он же тоже может сомневаться, он же как бы настроил на безопасность, на наш, как бы сказать, ну, чтобы мы сохранились, он может нам не поверить, скажет, что это за кино ты мне тут накидала. Я тут таким еще не жил. Поэтому я и говорю, что это один из инструментов. Для того, чтобы вам двигаться, вам недостаточно просто, увидеть образ того, к чему вы хотите прийти. Если вы только фокусируетесь на образе, к чему вы хотите прийти, но вы не разобрались с тем багажом ваших препятствий, ну, с чего вы взяли, что вы к этому образу будете без этого багажа идти? В эти препятствия вам тоже важно посмотреть, что в вас блокирует. Вам важно, понимать, к чему вы хотите прийти, все верно. Но вам еще важно двигаться, несмотря ни на что. А как только вы начинаете двигаться к новому, у вас поднимаются страхи. Вот, кстати, страхи — это третий этап цикла трансформации, потому что когда вы начинаете становиться на новый этап, когда вы начинаете делать новые действия, вам по-любому предстоит познакомиться со своими страхами и ограничениями. Как только вы становитесь на новую колею, меняете стратегию и начинаете вести себя по-другому, все страхи активируются разом. И вам важно учиться идти не от страхов, а идти со страхами. Чувствуете разницу вектора? Как женщина будет идти, которая идет от страхов, и как будет идти женщина, которая идет со страхами. Вот прям метафорически прорисуйте дорожки. Видите, что это вообще разные дороги. Ну, соответственно, они к разным результатам будут приводить. Абсолютно. Согласны? А можно спросить? Да, конечно. Это вот бывает, когда, ну, страшно, ты закрываешься, боишься и не двигаешься, не идешь. А вот бывает такое, когда вроде бы страшно, но при этом как-то интересно. И ты, вроде бы с этим страхом идешь, но ты идешь и со страхом, и с каким-то интересом. И когда ты, ну, проходишь, да, то получается страх, он начинает уходить. Ну, как бы меньше становится. Вот если идти со страхом плюс интерес, так более безопаснее и комфортнее, правильно? Так можно двигаться? М, Как вы сами думаете? Ну вот у меня бывает так, что когда мне где-то в чем-то страшно, но при этом как будто внутри мне кажется, что там что-то есть для меня интересное, и мне при этом интересно, то я иду, а потом я понимаю, что, ой, а оказывается, и не так-то и страшно. Потому Мгм. что, наверное, интерес меня ведет там куда-то, да, и когда вот в таком вот тандеме, то мне кажется, что ну, страх становится не таким. Я вот просто думаю, это стратегия верная или все-таки это какой-то обман мозга тоже происходит? Кстати, очень классный вопрос.
Стратегия, говорю сразу, стратегия верная. Говорю сразу, есть обман мозга, да, и это тоже верная стратегия, обман мозга. Потому что, смотрите, смысл управления жизнью — это когда вы настолько хорошо в себе разобрались, вы понимаете на каждом этапе, что вас ждет, вы понимаете свои сильные стороны, свои слабые стороны, и вы подбираете инструменты, как сделать так, чтобы с учетом ваших сильных и слабых сторон вы могли двигаться. И это про обман мозга в том числе. Это один из инструментов. Вот я говорила, что на каждом этапе есть ключи. Есть 5 ключей. Но эти ключи, они на каждом этапе имеют свои полутона и оттенки. Вот один из ключей — саморегуляция называется. Это когда вы регулируете свое движение, да, вы регулируете свое движение с учетом на ваши персональные выпуклости, да, и впадинки. То есть вот это мой плюс, это мой минус. Как я могу сделать так, чтобы с учетом всего этого я все равно могла двигаться? И когда вы говорите, что это безопаснее, комфортнее, вот здесь не совсем так. То есть это не безопаснее, комфортнее, но это эффективнее. Почему? Потому что интерес, мотивация интереса становится сильнее страха. То есть вам интереснее сходить, чем не сходить. И вот это и есть топливо. То есть вы осознаете, что вот это мое топливо, и оно мне поможет. Вот я сейчас пример приведу, очень понятно, да. Моя стратегия, которой пользуюсь я. Здесь нет такого: я хорошая или плохая. Здесь есть понимание, что на меня работает, что на меня не работает. И если я хочу, чтобы это на меня работало, я где-то в какой-то момент должна выбрать стратегию, как обойти свой мозг, так, чтобы он мне помогать начал, а не мешал. И я понимаю, что для меня работает, когда у меня очень высокая ответственность перед другими людьми. Да, я базово хорошая девочка. То есть я воспитана хорошей девочкой, отличницей. И, соответственно, у меня очень сильная стратегия ответственности перед другими людьми. И у меня гораздо ниже эффективность ответственности перед собой. Когда ответственность перед собой, я могу спокойно слиться. И зная это про себя, я могу сколько угодно себя корить за это, да, я могу сколько угодно к себе предъявлять претензии, но моя данность вот такова. Но тогда, зная о себе эти истории, что я делаю? Когда мне важно что-то делать для себя, я обязательно иду и об этом говорю людям. Когда я говорю, что делаем эфир такого-то числа, я знаю, что мы его сделаем такого-то числа, потому что я дала обязательства. Когда я иду в программу, почему я сейчас приводила пример, почему я пошла в VIP, да, для меня было решающим, когда сказала ну, тренер, владелец этой программы, она сказала, что в VIP-формате я буду лично давать домашние задания на неделю. И я знаю, что если мне лично дадут домашнее задание, я его выполню, потому что я отвечать буду перед другим человеком. То есть я себя осознанно ставлю в условия, в которых спрыгнуть не получится, потому что я знаю, для чего я это делаю. А я это делаю для себя, чтобы получить нужный мне результат. Понимаете, как это работает? Вот это моя стратегия. И я, зная все части себя, ее создаю так, чтобы получить тот результат, который важен мне. Мгм. Круто. Ну вот, поэтому для вас это ваша стратегия. И это, кстати, одна из универсальных стратегий, когда появляется интерес, то есть задача найти этот интерес, потому что интерес становится сильнее страха, намного сильнее. Я хочу сходить и попробовать этот опыт, я хочу познать, а что это такое. И вот это ценнее. Мгм. Поэтому для вас это будет работать. Подумайте, как вы можете это применять так, чтобы еще более смелые результаты получать. Потому что особенность, женщин, которые очень умные, которые очень экспертные, которые уже так себя круто проработали. Ну, я думаю, я про всех говорю, кто сейчас здесь находится. Особенность таких женщин заключается в том, что им крайне сложно бывает, а, сделать ошибку. Они очень сильно боятся ошибиться. Им очень сильно нужны гарантии. И вот это не рабочие элементы стратегии. И когда вот женщины делают шаги и результаты я могу характеризовать одним словом, которое будет отражать суть.
Вот есть одно слово, которое отражает результаты, ну и сразу, понятное дело, шаги. Знаете какое-то слово? Какие результаты получают такие женщины? Такие, то есть мы, да, ну, как бы, я отлично понимаю, я уже собаку съела на этом пути. Знаете, какие результаты? У кого есть какие идеи? Это прилагательное. Какие результаты? Если нет идей, наверное, нет. Так вот, результаты осторожные. Мгм. Вижу, кто-то улыбается, кто-то задумался. Результаты осторожные приходят тогда, когда шаги осторожные. Света, а можно здесь ремарку? Да. У меня, знаешь, какое слово пришло? Предсказуемые результаты. Тут такие, знаешь, Конечно, такие, Оля, они знаешь, будут на предсказуемыми. полшишечки, простите за двусмысленность, вот пишут такие вот. Они как бы вроде есть, но они такие вот, ну вот, предсказуемые. Конечно. И, Татьяна, тот вопрос, который вы задавали, а что делать-то? Вот это одно из проявлений. И вот та женщина, которую мы разбирали в канале, там тоже самый вопрос был. А, Мозгу нужна конкретика. Как только мозгу нужна конкретика, поздравляю, вас обманывают. Вы стоите на стратегии линейности, потому что любая конкретика — это контроль. Контроль. Как только мозг берется за то, чтобы контролировать, у вас будут осторожные результаты. Предсказуемые, конечно. Вы будете рассказывать себе истории, то есть вы будете очень умными, вы будете много чего понимать, да, вы будете очень хорошо разбираться в себе и в других людях, но при этом иметь осторожные результаты. Потому что схемы используются линейные. Мне нужна конкретика. Здесь, конкретика. Вот мы в личных сообщениях, тогда с той женщиной переписывались, я ей дала конкретные шаги, которые нужно сделать. Но даже эти конкретные шаги, они, все равно имеют такую максимально конкретные, которые только могут быть в многомерности. То есть вам нужно остановиться, собрать информацию из пространства о себе. Вот такой То есть, конкретный шаг. Светлана, то есть результаты осторожные не должны быть, или наоборот должны быть, что я запуталась. А вас устраивают? Нет, вопрос не в том, что должно быть или не должно быть. Вас они устраивают, осторожные результаты, предсказуемые, ну, осторожные, Ну, то есть вот эти вот, скромненькие такие. то есть это и есть обман мозга, что нас обманывают. Да, это результат линейных стратегий. Поняла. А я что-то думаю, я такая неосторожная, наверное, короче. Вы не про себя, какая вы по результатам смотрите, что вы получаете, какие результаты. Когда вы себе говорите: "Я неосторожна, я рискую", а результаты осторожные, где-то вы себя обманываете. Понимаете? Да, поняла. Потому что если вы, готовы рисковать, на этом пути, вот если есть желание пройти цикл трансформации так, чтобы результаты были прям вот крутые, реально я максимально продвинулась к тому, как я хотела бы жить, здесь без ошибок не обойтись. Ошибки — часть пути, А часть вот, опыта. ага, если вот, например, вот же может хитрить, вот, например, я сейчас стала делать. Вот ты там выгорела, ты там вот, сейчас быстренько скажу, ты там достигатор, ты. И вот я сейчас себе прописала отдых, и как бы, и этим отдыхом все у меня как бы шаги не делаю, потому что не надо напрягаться, надо больше отдыхать. И вот и раз и я смотрю, а я там вообще уже ничего не делаю. То есть это как? Ну, это как? Это никаких результатов. Мне надо Ну, отдыхать, мне надо, не надо напрягаться. Зачем идти дальше? Надо вот отдыхать. вот. И вот мы плавно перешли, собственно, к застою. И вот сейчас я вам отвечу, и потом, с Ольгой тогда пообщаемся по ее истории. Смотрите, какие бы вы себе истории не рассказывали, а мы мастера рассказывать себе истории, да,
мы смотрим нашу реальность. Если то, что вы видите, ну, реальность — это очень субъективное понятие, но это то, вот какая ваша именно реальность, что есть вокруг вас. Если то, что вы там получили как результат, вас устраивает, вот, Гульнас, отвечая на ваш вопрос, а какие результаты должны быть такие результаты, которые вас устраивают. Вот если они вас устраивают, вам от этого хорошо, и вы не чувствуете осадочка внутреннего, то есть не вот тут вы рационализируете, рассказываете себе, поясняете, почему это хорошо, да, а вот у вас изнутри прям ощущение круто. Вот это и есть те результаты. Так вот, Татьяна, если у вас нет вот этого ощущения круто, значит, где-то вы себя обманываете. Вот ответ на ваш вопрос. Реальность всегда рассказывает истории про нас. Это то, что умные женщины не доделывают эту часть работы. Поэтому вы заново возвращаетесь к периоду застоя, поэтому вы заново возвращаетесь к ощущению: «Я уперлась в потолок, у меня есть какие-то границы, я не понимаю, скажите мне, что делать». Посмотрите на свою реальность, о чем она вам говорит. Она вам говорит, что вы бездействуете, она вам говорит, что вы осторожничаете, она вам говорит, что вы себя обманываете. Вот это ваша правда. Очень некомфортная, но если вы в это не посмотрите, ну, не такое большое у вас количество шансов в этой жизни на самом деле-то. Жизнь человеческая имеет свойство заканчиваться, как и шансы вместе с ней. И тогда вопрос выбора: на что вы согласны, на что вы не согласны. Повторю еще раз, здесь без рисков не обойтись. Никак. И это, собственно, вопрос той самой свободы, да, потому что я когда опрашивала по поводу свободы в своем инстаграме, были ответы, что свобода в работе на себя. Кто-то говорил, что свобода не там, не там, ни в найме, ни в работе на себя. А, Те, кто в найме, хотят свободу, сами считают, что в найме нет свободы, но работают в найме. Ну, такой внутренний конфликт очень сильно, да? Свобода — это всегда про ответственность. Всегда. Свобода всегда поставляется в связке с ответственностью. Без этого никак. А ответственность — это не я ответственный человек, как мы себе часто рассказываем в таком недоумении: «Так я ответственная». Нет, это ответственность за свою жизнь. Вот я как хочу жить, да? Если я хочу жить вот так, я сама к этому делаю действия или я жду, когда моя реальность, когда какие-то люди, мой работодатель, мои клиенты, моя семья, мой мужчина что-то мне для этого дадут. И если вот второе, то я не беру ответственность за свою жизнь. И, ну, будем честными, и свободу ощущать я не буду, что бы я себе ни рассказывала. Свобода всегда поставляется с ответственностью. Только когда я начинаю брать на себя ответственность и сама отвечаю за результаты своей жизни, то, что я получаю, тогда я начинаю приобретать внутреннюю опорность. А внутренняя опорность и дает ту самую свободу, потому что я осознаю, что я могу. Я могу. Я могу справиться. Я через это прошла, получилось. Я через это прошла, я могу. А с чего я взяла, что я не могу? И начинают рушиться границы. И вот задача этапа застоя в том, чтобы осознать свои границы через ту реальность, которую вы видите вокруг. Потому что если не придет осознание, если будет вопрос: а что делать с этим, а что делать с этим, а что сделать с этим, мозг пытается увести вас на ту же самую колею, на ту же самую стратегию. Только скажите мне, какие новые действия делать. А стратегия-то не поменяется. Пока я не осознаю свои границы, я не получу доступ к пониманию вот этих вот моих внутренних затыков, препятствий. И какие бы вам инструменты новые не давали, вы будете эти инструменты использовать через призму старых стратегий и будете получать осторожный результат. Ну что, Ольга, готовы? Давайте пообщаемся.
Ну, в целом готова. Мгм. Ну, давайте пообщаемся. Мне уже даже немножко так боязно. Столько народу Боязно, вокруг. волнительно. Ничего Волнительно. страшного. Ничего страшного. Мы сейчас начнем с вами общаться. Вот, кстати, яркий пример. Волнение происходит до момента, пока мы не начали. Точно так же, как и Мгм. страх. Страх у нас живет очень сильно в нашем воображении. Как только вы делаете первый шаг, волнение начинает отступать. Поэтому давайте, поехали. Ну, да, Ну это что, все опишите нормально. вашу ситуацию. Эх, Но я писала еще тогда, задавала вопрос под постом, что если я ощущается застой и внешний, и внутренний. То есть тут как-то со всех сторон застой. Вот Что происходит сейчас у вас? Расскажите. происходит такая жесткая прокрастинация в плане работы, но и вообще каких-то действий. То есть как бы есть навыки, есть как бы куда их применять, есть каналы поиска работы, есть даже какие-то вакансии, на которые я могу откликаться, и вот тут происходит откладывание на самом интересном месте. То есть я откликаюсь, да, и где-то там на собеседование хожу, но можно делать гораздо больше. И я где-то откладываю, где-то, ну вот сейчас мне неудобно с телефона, я потом включу компьютер, и вот такое вот потом, вот сейчас мне некогда, там через час освобожусь. Вот такие вот вещи, то есть на каждом шагу я себя ловлю на том, что я просто... А бывает никогда просто вообще. Вот думаю, сейчас надо сделать вот столько-то дел, и не делаю вообще ничего. Но я где-то понимаю, где-то я вижу корни этого состояния. Им уже несколько лет, когда я уходила из банка в таком жестком, сильнейшем выгорании, когда оно ощущалось, ну, не только там, морально, эмоционально, но на физическом уровне ощущалось. И я была хорошей девочкой, я испытывала чувство вины за то, что вот я теряю эту работу, я подвожу людей, которые привыкли, что я все тащу на себе. Они как бы и рассчитывали, что так все будет продолжаться. И я не могла, я не позволила себе остановиться и пережить, пролечить это выгорание. Я себя не разрешила. И, наверное, вот оттуда сейчас идет то, что мне все чаще возникает ощущение «я устала». А как давно вы ушли с прошлой работы? Ну, с прошлой это все очень относительно. С этой работы я ушла в 17 году. Это там, где выгорание, да, у вас было? Да, да. Мгм. А потом, естественно, да, было много поисков, метаний, желания поскорее там, восстановиться, потому что на меня же рассчитывают, я же должна тащить дальше после КИА. И, как бы, и непонимание, что делать дальше, такое вот метание, кидание, поиски, опять же, неудачные попытки, как бы такое по кругу такое наматывание этой истории. А кто на вас рассчитывает? Вы говорите, на меня же рассчитывают. Ну, сейчас я уже как бы эти вещи отпускаю, но были и дети, за которых, ну, я сама взяла ответственность. Ну и как бы то, что меня там муж, который привык, что я беру все на себя, опять же, и его от многого освобождаю. И он к этому привык, и когда он был очень возмущен, что теперь будет не так, и от него, возможно, потребуются какие-то усилия, это человека прям возмутило. Вот. Ну и да, и мама тоже в спину толкала, как бы. То есть я могла уйти по-другому, и я очень хотела. Но я послушалась
старших, послушать взрослых. Я была девочка, маленькая, послушная. Вот. И ушла я не так, как хотела. Все равно в итоге ушла, но не так, как хотела. И ну, хуже по состоянию по всем фронтам. И по финансам, и по состоянию. И мне иногда, что интересно, как бы люди не понимают. Люди живут в шаблонах, в социальных стереотипах. И мне даже недавно, как бы, истории как бы давно проехали, что называется, и забыли. Мне недавно начали снова напоминать про эту историю. У тебя была такая работа, такая. Мгм. Хорошо. Скажите, а как вот хотелось бы, чтобы было сейчас? Хотелось бы, хотелось бы позволить себе просто выйти из всего и, и отдохнуть, перезагрузиться, но как бы, ну, физически это не получится. Хотелось бы, хотелось бы, чтобы наконец я могла реализоваться в новой профессии, в новом направлении, в онлайне, и хотелось бы, чтобы пришла наконец стабильность финансовая, а с ней и эмоциональная. Хорошо. Давайте немножечко конкретизируем из того, что вы сказали. Вы говорите, хотелось бы выйти из всего. Выйти из всего — это из чего? Ну вот из этого колеса беречьего хотелось бы выйти. Мгм. Колесо, опишите, пожалуйста, вот более конкретно. Что для вас это колесо? Это о чем? Ну, это во многом о финансах, это бесконечная гонка, бесконечная тревога, чтобы все получалось, все складывалось, чтобы не было кассовых разрывов, что называется. Мгм. Хорошо. А гонка и тревога, смотрите, можно просто сидеть и переживать, а можно что-то делать, там зарабатывать. А вы поясните, у вас это что? Я делаю, но я делаю недостаточно, потому что я пытаюсь в процессе на бегу переключиться, на лету переобуться, и не очень получается. Получается и не туда, и не сюда. И пытаюсь выскочить из старого, заскочить в новое, и э, это сложно на бегу. Ага. Смотрите, Ольга, что я наблюдаю, вы, очень обобщенно даете ответы. Ну да, Насколько, это связано сейчас с эфиром или это да. да, то есть Это вы в связано с тем, что эфире? вокруг много народу. Ага, все, поняла, хорошо. То есть вы сами себе можете конкретно ответить на эти вопросы, правильно? Прям назвав вещи своими именами. Так оно есть или не можете? Когда вот если бы Может, не было людей? может быть, не до конца. Ну, то есть в общих чертах, но где-то вот мне не всегда хватает конкретики. Мгм. Просто смотрите, если это связано не только сейчас с эфиром, а вообще в жизни, то где-то какие-то вещи вы избегаете сами по себе в них смотреть. Возможно. Мгм. Вот у меня такое было, я интервью проводила, у меня вот такое было на интервью. Я спрашивала, там, довольны ли вы текущим уровнем дохода. Мне сказали, дали такой ответ, что могло бы быть и лучше. То есть это ответ не про честность. Мгм. Потому что человек либо доволен "да", либо недоволен "нет". То есть там явно человек недоволен, но очень болезненно ему К этому честно сказать, относится. что недоволен, потому что тогда реальность станет реальной. Мгм. Понимаете, о чем я, да? Да-да. То есть вот где-то вы себе нечестно Ну, отвечаете. Мгм. ну, в случае уровня дохода я могу сказать абсолютно четко, ясно, недовольна. Ну, хорошо. То есть есть какие-то темы, кроме уровня доходов, которые вы не можете себе ясно сказать. Это главное вам это понять. Не обязательно сейчас это озвучивать. Главное, чтобы вы сами Мгм. для себя понимали, о чем это, что это за темы, потому что там кроются ваши ключики. Ну вот еще один застой в отношениях, когда, опять же, я хочу
Я хочу развестись, и уже это, опять же, не 1 год, но я ничего в этом направлении не предпринимаю. И я буквально недавно, ну как недавно, около года назад я наконец-то после многочисленных пинков поговорила об этом первый раз. Ну вот просто вот поговорила. Разговор же не закончился ничем. Я сказала, хорошо, мы продолжим, и пока так и не продолжила. Мгм. То есть, опять же, Хорошо. вот когда я знаю, чего я хочу, точнее так, я знаю, чего я не хочу, я немножко не очень хорошо, наверное, представляю, чего я хочу. Наверное, поэтому я не продолжаю. А, Возможно, так. Смотрите, да, так как у нас сейчас задача сделать разбор так, чтобы вы понимали, в чем конкретно застой, куда надо посмотреть, чтобы сдвинуться, я параллельно буду вас где-то останавливать и вот эти важные вещи подсвечивать, да. А кто слушает, вы через себя тоже смотрите. Как вы думаете, женщина, которая не знает, чего она хочет, давайте так, по-честному, внутри вы чувствуете, чего вы хотите, но вы не можете это для себя озвучить, сформулировать и обнаглеть так, чтобы заявить на это права. Так вот, женщина, которая не знает, чего она хочет, какие она будет получать результаты в жизни? Никаких. Никаких. А вы хотите какие-то. С чем вам важно бы разобраться? Значит, с тем, чего я хочу. Ага, и не просто чего я хочу, а как чего я хотите. хочу. Супер, отлично, хорошо. Именно чего вы хотите, не чего от вас хотят, а Вот, чего хорошо. вы хотите, да, понимаете? И вам дальше не просто чего я хочу, а чего я хочу на шаг дальше. То есть вам важно начать смело мечтать для себя. Потому что ваши мечты можно в цели потом превратить. Смело мечтать. Ну, это, наверное, вот с этим сложно. Это сложно. Это просто мышца, которая у вас не накачана. Но она в Да. вашей базовой комплектации идет. И если вы не начнете ее качать, вы не поймете, как вы хотите жить. И вы будете, ваша стратегия жить как умею. У вас нет стратегии жить для себя. А вы хотите вот этим потенциалом, вы смотрите в будущее и ждете, что он сам. Но свою часть работы, а как я хочу, вы не доделываете регулярно. Поэтому у вас постоянно жизнь в этот застой тык, тык, тык. Да. Мгм. И застой. Я не доделываю. Да. Ну вот ваше серьезное домашнее задание. Да, вот именно хотелось бы понять, что меня останавливает, почему я не доделываю. Как казалось бы, что вроде бы понятно, чего хочу, к какому результату прийти. Наверное, потому что непонятно, что дальше будет, следующий шаг. Наверное, так, да. Смотрите, ваша задача сейчас не думать на шаги. Ваша задача четко и понятно себе сформулировать, чего вы хотите в будущем для себя. Не обтекаемо, а называя вещи своими именами. Не задумываясь о последствиях, не задумываясь, как к этому прийти, не задумываясь, что вас сдерживает. Потому что если вы сразу все начнете учитывать, вы не сделаете это. Вы не ответите себе на этот вопрос. Мгм. Дальше. Вы говорите: "Я знаю, чего я не хочу". Чего вы не хотите? Чего вы точно не хотите? Но в отношениях, чего я точно не хочу, то есть
Это я уже могу сформулировать. Пожалуй, ну да, если в отношениях. Чего я дальше? Чего я Вы не хотите хочу? развестись, Да, правильно? да. Мгм. Очень четкая, конкретная фраза, всем понятная. Я хочу развестись. Для начала ее неплохо бы себе озвучить вслух. Мгм. Ага. Затем, смотрите, я не хочу работать на работе, где где что? Вот предыдущая работа, где вы выгорели. Что там такого было, из-за чего вы выгорели? Но первое, что это была не моя работа, это самое сложное объяснить окружающим, что это, что бывает не моя работа. Вы для себя знаете, что это? Почему, ну, как вы можете себе назвать, почему она не ваша? Да, потому что я ее не понимаю, я ее не принимаю внутри. Ну, как бы, мне это не интересно, мне интересны другие сферы, другие направления. Ага. А теперь смотрите дальше. Ваша реальность, что вам отражает, я сейчас немножко перевожу, да. А, вы хотите работать на работе, которая будет для вас, на вашем внутреннем самоощущении восприниматься как ваша. И Да. вы сразу чувствуете, когда работа не ваша. И у вас есть опыт, когда вы заставляли и форматировали себя, чтобы работать на не своей работе. И вас это условно, уничтожило. Мгм. Да? Ну, А там же сейчас был комплекс, да, тут там же было и, во-первых, не моя работа, когда я ее не понимаю, и я должна скрывать, что я это не понимаю. вот, мы То сейчас есть подходим я же уже, туда. да, Мгм. потому что я ж, ну, как бы, у меня большой опыт, там какой-то уровень, и я работаю с людьми, которые считают, что как бы мы с ними на одном уровне. Но они понимают, а я не понимаю. Вот это то, что я называю одним словом форматировать себя. То есть вы пытались навязать себе другую роль, которая вообще Мгм. это то же самое, что вам прописали лекарство, которое вас убивает, Мгм. да, а вы его продолжаете принимать, потому что вам неудобно сказать, что оно вас убивает. Ну, так Мгм. как-то так. Мгм. Хорошо. Соответственно, смотрите, пока вы сами себе, не начнете честно называть вещи своими именами, ваша реальность вам будет отражать вот такой вот сумбур, в котором вы не можете разобраться. Мгм. То есть у вас вы хотите работать на работе, которая для вас понятна, а сейчас заявки, пытаетесь найти работу какую? Которая на что похожа? Которая ваша или которая не ваша? Которая, наверное, где-то между. Может быть, Ну, поэтому конечно. меня это немножко тоже держит. Есть часть вас, которая очень хорошо знает, что значит работать на работе, которая не ваша. И она ни за что не хочет на ней снова работать, потому что для вас это самоубийство. И когда вы находите вакансию, в которой есть частично то, что не ваше, вы ее никогда не получите. Потому что ваша эта часть делает все возможное и невозможное, чтобы вас спасти. Но вы расходуете время своей жизни, да, свои нервы и все остальное на то, чтобы попытаться опять войти в ту реку. То есть тут вы Ну, опять с собой буквально. нечестны опять с собой тут. Мгм. Ну, тут потому что как бы я сделала вывод, что, допустим, то, к чему я там была склонна и там в юном возрасте, и что хотела бы развивать, но тогда ну, не было внутренних условий, то есть я побоялась, не пошла туда, где мне было интересно, пошла туда, куда сказали пойти.
А сейчас вот, когда я осознала, допустим, что интерес остался, его можно было бы где-то превращать в профессиональное, но я уже испугалась того, что уже поздно. То есть на обучение уйдет куча времени, и для реализации уже ничего не останется. И смысл просто, что я просто не успею. А откуда вы знаете? Ну, такой вопрос мне уже, да, задавали. Тут первый аргумент — возраст. Хотя говорят, что это не аргумент. Ну, смотрите, вы в 17 году уволились, за это время пробовали много всего другого, а могли бы уже обучиться и набраться опыта в том, что вам интересно. Наверное, не могла. Ну, я сейчас утрирую, но смысл Ну, понятен, да, что вы сейчас можете переживать и пытаться себя опять ставить в очень похожие условия, или у вас есть альтернатива, а была не была, почему бы не попробовать? обучиться могу. Тут Я готова поспорить, что есть, другой вариант, который не затрагивает много времени, где не надо вот прям вот так обучиться, как вы себе рисуете. Есть какой-то и другой вариант. Времена изменились, и что-то есть другое, что тоже может быть вашим вариантом. И есть что-то, что вы можете уже сейчас даже пробовать. Вот я готовы обдумываю, поспорить. да. Я обдумываю такой вариант. Он такой немного на стыке. Мгм. Плюс учитывает мои там скиллы, мои навыки, мои интересы. И он на стыке там, допустим, того, что делала, ну, того, что умею, того, чему научилась, и того, что я бы хотела. То есть, ну, как бы в любой работе можно же ее с разных сторон к ней подойти. Мгм. Хорошо. Смотрите дальше. Идем. Тут вам тоже надо подумать для самой себя. Мгм. Если я хочу вот так, а делаю совершенно по-другому, с чего я решила, что я получу вот так, как я хочу. Для того, чтобы вы получили то, как хотите вы, вам нужно, чтобы вы делали то, что будет служить тому, что хотите вы. И Мгм. еще один момент. Вы говорите, что я устала объяснять другим людям. Когда у вас внутри есть настройка, что вы должны что-то другим объяснять и договариваться в отношении своей жизни, ваша реальность будет вам отражать то, что ваши действия другими людьми будут подвергаться сомнению. Вас регулярно будут учить, как жить, вам будут регулярно говорить: "Ты делаешь не так". Потому что вы Мгм. внутри, ну вот я опять перевожу язык реальности на вот то, что внутри вас происходит. Что у вас внутри настройка: "Я должна объясняться". Вы взрослый человек, и в отношении вашей жизни вы никому ничего не должны объяснять, даже семье. То есть вы с ними можете договориться, обсудить, но если вам это важно, вы имеете полное право делать так, как важно вам. И совершенно нет необходимости объяснять, что значит "не моя работа". Мгм. Этого должно быть достаточно, если Мгм. вы себе даёте на это право. Если вы права себе на это не даёте, ваша реальность будет вам регулярно через разные ситуации разных людей подтверждать, что у вас нет на это права. Подтверждает? Подтверждает. Хотя я вроде думаю, что я стараюсь себе давать такое право, но А себя обмануть не получится. Вы вот тут думаете в голове, а внутри нет. И тогда да. что вы можете, как вы можете себе разрешить? Иметь своё право, никому ничего не объяснять. Какие у вас варианты? Пока. Сейчас еще раз. Можно еще раз? Даже мозг отказывается даже понимать, чего от него хотят. Хорошо. Ну, А, ка не какими да. способами вы можете, себе дать разрешение
никому ничего не объяснять, ам, не получать разрешения у других, не получать согласия от других в том, что важно лично вам. Пока я вижу один способ — финансы, и этого способа у меня сейчас нет, поэтому поэтому и застой. Ага, а я вам сейчас самый простой способ скажу. Хотите? Да, Мгм. А вот повторите за мной. Я имею право я имею право жить свою жизнь так, жить свою жизнь так, как выбираю я сама, как выбираю я сама, и ни у кого не спрашивать на это разрешение. и ни у кого не спрашивать на это разрешение. А сейчас вдох-выдох, и что в теле у вас? В теле как раз есть внутри спокойствие и уверенность, потому что, ну, я к этому выводу потихоньку пришла, но для меня вот, ну, как бы, это уже, ну, так очень глубоко внутри зреет, да, но я пока не могу это проявить вовне. То есть я внутри себя себе разрешаю, но я при этом снаружи прячусь, прячу вот это вот свое. Если бы вы внутри себе разрешали, ваша бы реальность подтверждала своей реальностью, что это так. Она не подтверждает. Вы где-то себя обманываете. Вы не разрешаете в полной мере. Наверное, не в полной мере, да, Конечно. потому что вот хотя бы м, я пока не снимаю с себя ответственность за детей. Ну, дети пока очень этим довольны. А дети совершеннолетние? Ну, совсем недавно уже да, но Мгм. еще недавно. Мгм. Да, дочка очень хорошо на этом едет. Мне пока не удается, то есть я аргументирую, но пока мне не удается. Она все аргументы говорит, я их принимаю, я с ними согласна, но Вот вы даже сейчас, на- когда объясняете, чувствуется неуверенность, что вы имеете право ну, где-то отказать. То есть вы с собой все равно, вы себе не разрешили это. И дочка это чувствует, конечно. отказывать детям я себе еще не разрешила. Вот. И это тоже будет одна из вашей точки роста. То есть вот смотрите, ам, вам сейчас неплохо бы себе честно ответить, максимально честно. Я не про эфир, а вот когда закончится эфир, да. Мгм. А как хотите жить вы? Вот если, вот прям настройка, если нет никаких ограничений, если возможно все, то как я хотела бы жить? И написать не обтекаемо, написать, не сказать, а написать не обтекаемо, а очень конкретно. А вот это вот самое сложное. Я пока А, я не очень знаю. вот, сделать столько подходов. Вот вы написали сегодня, прошло несколько дней, вы опять задаете себе вопрос, и вы учитесь, до того момента это писать, пока не увидите на листе бумаги очень четкие конкретные фразы. У вас есть выбор, вы можете этого не делать. Но неплохо бы осознавать цену, которую вы за это заплатите. Вы же уже пробовали много раз по-другому, очень много раз. Ну, вы можете продолжать печь пирог по тому же рецепту. Мгм. Ну, как бы Мне как это раз ваш больше выбор. откликнулось. Мне как раз больше откликнулось с поиском работы, потому что это вот то, что я как раз делала, очень очень много практиковала. Ага, хорошо. Рассылать одно и то же резюме, в какой-то момент понять, что оно несовершенно, и не понимать, как его исправить, и продолжать долбать в эту же стену. Конечно, конечно. Берите тот пример, который вам максимально понятен, потому что этот пример будет отражать на самом деле
корневые ваши стратегии. Вы не только с резюме делаете, вы везде в разных сферах жизни делаете вот так, просто не замечаете. Возможно. И вам достаточно сейчас хотя бы с чего-то одного начать. И вот, смотрите, я, еще одну рекомендацию дам, потому что сейчас этого будет достаточно. То есть, потому что вам сейчас важно посмотреть в то, во что вы избегали смотреть, да, признаться себе честно в том, а как я хочу жить. Но пока вы этого не поймете, у вас не будет шансов эту жизнь выстроить именно так. Ну, никак, понимаете? Если вы себе не ответили, как я хочу жить, жизнь будет строиться не по вашему сценарию, а по сценарию, как получится. То есть вот как будут складываться обстоятельства, как на вас будет извне влиять ситуация, вот так будет складываться ваша жизнь. Это ваш выбор, как вы выбираете. Второй момент, вот тоже для того, чтобы эту стратегию очень сильно подвергнуть сомнению. Вы говорите, что видите точку роста в финансах, и у вас есть стратегия искать финансы одним способом, ну там плюс-минус. А вы второе ваше такое прям большое задание выписать для себя, какую сумму денег вы хотели бы зарабатывать для себя. И не просто, вот вам эта цифра пришла, откликнулась, нет. Вам важно ее расписать. Что в эту сумму входит? То есть вам, мозгу, нужно показать, сколько вам лично для себя нужно денег. Пока вы не покажете, шансов заработать их тоже не будет. И Ну, это да. следующий момент. Посмотреть, как сейчас, обладая теми, навыками, которые у вас есть сейчас, вот сейчас важный момент, обладая теми навыками, которые у вас есть сейчас, вот как вы можете эту сумму денег заработать? Понимаете? И это не только про вакансии рассылать. Как сейчас, обладая всеми навыками, которые у вас есть сейчас, минимум 5 пунктов, как вы можете эту сумму заработать. 5. Минимум 5. Мгм. Чем больше, тем лучше. Минимум 5. А есть эти 5 пунктов, их больше, чем 5 на самом деле. Ну, да, они есть, их можно, да, там перечислять. Они есть на самом деле. Как вы можете заработать эту сумму уже сейчас, обладая теми навыками, которые у вас есть сейчас? И потом, когда вы всю эту работу проделаете, если вы изначально ставите фокус на зарабатывание денег, то ваша задача выбрать не один пункт, ну хотя бы 2 пункта и начать реализовывать. Потому что один пункт не сработает. Ваш опять мозг вернется в линейную стратегию. Вам нужно несколько одновременно. Мгм. Ну да, нужно. Пока столько теории, но вот нет никогда ни одного шага к практике. Ну, это просто, вот есть такая проектная система, да, когда проектные менеджеры работают, и там тоже есть свои этапы запуска проектов. И первый этап очень сильно многие пропускают. Но именно первый этап — это залог успеха проекта. Первый этап — это инициация, когда нужно провести подготовительную работу. И поверьте, люди в своей жизни этот этап точно так же, как и в проектной работе, очень сильно пропускают. И это та причина, почему все мы дружненько возвращаемся на этап застоя. Вот это та домашняя работа, которую вам нужно обязательно выполнить. Мгм. Не бежать, а решать вопросы. Мозг умеет решать вопросы, но реальность показывает, что эта стратегия плохо работает, а домашнюю работу свою не выполняет. Мгм. Пока не выполните, сложно будет что-то изменить, преломить. Ольга, как вы? Подведите итоги. С чем уходите для себя? Ну вот, я себе записала домашнее задание.
что нужно Хорошо. сформулировать мечту, нужно посчитать, сколько денег мне нужно для меня, для моей комфортной жизни. Так, и что там еще нужно? Понять, чего хочу я, как хочу жить я. Да. Да, это к вашей мечте относится, как хотите жить вы, а к Мгм. деньгам относится у вас еще минимум 5 способов, как вы сейчас эти деньги можете заработать, Мгм. Да, используя хорошо. разные навыки. Мгм. Хорошо. Насколько сейчас у вас появилось больше ясности в контексте вашего периода? Не могу сейчас сразу сказать, насколько. Ну, я не прошу Мгм. цифру, но вы понимаете, до, того, как мы обсуждали, и сейчас есть разница? Ну, Есть, такая появились вот, более ясная картина? ну, появилось, да, пару светлых мыслей вот по поводу мечты. Это то, что, допустим, ну, оно всегда теряется. То, что надо перевести, да, фокус на меня. И я уже думала об этом, что я не могу никак сформулировать. Возможно, да, поэтому и застой, что я не могу сформулировать как бы четко, ясно, как именно я хочу. Даже там, ну, там, вот представьте там себя, вот эти все эти истории медитации, представьте себя. У меня какой-то очень... У меня нет четкого понимания, где я себя представляю. Здесь даже не столько медитация. Вот у вас есть жизненный путь, опыт, который вы прошли, и вы понимаете, что, например, вот я точно хочу, например, там, не решать больше чьи-то вопросы. Вот я точно хочу, например, чтобы я работала на такой работе. Вот я точно хочу, чтобы у меня был там такой-то досуг, чтобы мне было время вот так-то, так-то. Вот эти вещи, которые вы точно про себя знаете. То есть вам, себе важно накачать вот эту вот мышцу, которая вам, когда вы идете по жизненному пути, каждый день будет отлавливать моменты про вас. Ого, вот это мне нравится, оказывается. Вот я так хочу, чтобы у меня было каждый день. А вот это, оказывается, мне не нравится. Понимаете, это самопознание. То есть вам нужно себя по кусочкам познавать. Если вы не сможете этого сделать, вы будете продолжать жить жизнь из своих убеждений, из своих стратегий, которые сформировались к настоящему моменту, в которой вас, настоящей, не так уж и много. Если вы эту часть работы будете дальше избегать делать. Ну а как по-другому? Я просто знаю, да, что я очень глубоко ушла в стратегии выживания. Я себя вообще от очень многого закрыла, просто закрыла. И даже когда я вот сейчас это вижу, иногда даже вызывают удивление элементарные вещи, которые для других вообще незаметно и элементарны. У меня они иногда вызывают удивление, и я себе думаю, что, ну что, так можно? Хорошо, хорошо. Но общее ваше состояние немножко поменялось или не поменялось сейчас? Ну, в любом случае, когда это проговариваешь, вслух продумываешь, где-то что-то открывается и становится яснее. Ну да, какие-то вещи становятся яснее, становятся спокойнее. Мгм. Хорошо, что спокойнее. Спокойствие — это один из признаков, когда вы, того, что вы становитесь честнее с собой. Как Мгм. только вы перестаете, от чего-то убегать и честно себе в этом признаетесь, вы внутри сразу же спокойствие ощущаете. Это очень хорошо. Да, спасибо. Будете выполнять домашку свою? Буду. Ну, буду. Ну, хорошо, хорошо. Потом, спустя какое-то время напишите мне там, спустя недельки 2, что у вас, Мгм. хорошо? Интересно будет. Хорошо. Хорошо. Но тут действительно надо подумать. Вчера я просто, ну, казалось бы, на ровном месте, но на самом деле
не на ровном месте, там кто-то что-то сказал, один человек, потом сказал другой человек, пришла на работу, тоже кто-то что-то сказал. Мелочи, но из них сложилось такое какое-то жуткое состояние, когда я снова ощущаю себя в яме. И да, тут важно просто действительно подумать, тут нужно, я не знаю, мне как-то сложно сделать это просто вот не останавливаясь. Мне кажется, что вот эта вот гонка меня во многом и сдерживает. Ну, вы можете найти возможность остановиться для того, чтобы, вот, например, эту домашку выполнить? И потом к ней Ну, возвращаться периодически можете? вот чтобы домашку выполнить могу, да. Хорошо. Чтобы дальше подумать над способами, как вы можете доход получить, вот этими разными вариантами, можете остановиться, подумать? Да. Вот. После этого можете остановиться, подумать, какие из этих способов вы попробуете. Вот, ну, попробуйте, это, знаете, это значит, сделаете реальные действия. То есть то, что можно сделать сейчас, возьмете и сделаете. Сможете? Думаю, что да. Хотя, ну вот мне с реальными действиями Вот тут уже я реальными вижу, действиями. страх поднимается. Ага, сопротивление даже, не страх, а сопротивление. Не то, что сопротивление. Чтобы сделать реальное действие, нужно выделить как материальный актив. Хорошо, когда будете искать эти возможности, посмотрите, какие есть возможности, чтобы не надо было выделить материальный актив. Самое простое, что будет напрашиваться. Да, вот в том и дело, что ничего не напрашивается. Ну, значит, надо будет еще раз подумать. Есть такие М, варианты. Не бывает безвыходных вариантов. То есть вам важно настолько себя возвращать в эту тему, чтобы вы стали видеть какие-то другие варианты. Они есть, они даже в вашей реальности. Хорошо. Хорошо, Мгм. значит, нужно будет над этим активнее думать, потому что, ну, я действительно себя где-то Наблюдать. останавливаю, да, в теории остается теорией, а практика откладывается. Конечно. И, если у вас гонка, если у вас состояние, приближенное к выживанию, в таком состоянии, самый главный приоритет — максимальная забота о себе. Не о других, а о себе. То есть если вы в таком темпе еще и из внутренней хорошести пытаетесь заботиться и решать вопросы другим, вот это будет еще одна ваша точка роста. А вы, скорее всего, это делаете. Потому что Да, вам безопаснее решать вопросы других, чем свои собственные. вот это интересно. Ну, конечно. Это безопаснее для вас. И если вы сами, не на ну, просто то, что мы озвучили сегодня, вы не сможете больше это развидеть, вы начнете это замечать. Это очень хорошо. То есть работа внутренняя уже будет идти. И когда вы начнете это замечать, вы потом начнете видеть, что, оказывается, вы много это делаете. Ваша задача с этим начать учиться вести себя, поступать по-другому. Потому что помните все время цену, которую вы платите за свой выбор. Вы можете продолжать делать как раньше, но вы сразу понимаете, к чему это приведет. Если вас устраивает — окей. Но если не устраивает, вам важно в настоящем моменте делать над собой усилия и приучать себя делать по-другому. Да. Вот именно, что нужно делать над собой усилия. Конечно. А как по-другому? Как вы себя переучите? Тренировка. Вам нужно тренировать новую мышцу. Тренировка. Тренировка всегда через усилия идет. Эти усилия не такие страшные. Нет, Комфорт. они не страшные, да, но да, нужно делать усилия именно. Конечно. Хорошо, Ольга, спасибо вам большое, что вы поделились своей историей. Еще раз напомню, через пару недель напишите мне, что у вас там происходит. Хорошо? Хорошо. Что получилось, что не получилось, какие результаты. Видите ли вообще какие-то изменения, которые в реальности начали происходить.
Сейчас, если у кого-то есть важный момент, который нужно озвучить, мы можем озвучить. Может быть, какие-то есть, вопросы или какая-то тема, которую важно проговорить? Видимо, нет. Хорошо. Ам, Смотрите, я в апреле буду запускать новый формат консультации. Я сейчас просто на запись это озвучиваю для тех, кто будет еще записи смотреть. И в ближайшие дни выложу ссылку на предзапись. Это будут стратегические сессии, такие длинные, 2,5-часовые, где мы будем разрабатывать прям персональную стратегию под каждого человека с учетом текущей точки, с учетом того, чего человек хочет, с учетом возможностей, то есть прям персональную стратегию, с чем важно работать, чтобы продвинуться дальше. Будет такая прям глубокая очень работа. Пока не знаю точно, когда в апреле запущу, но точно в ближайшие дни сделаю, форму для предзаписи. Те, кому это будет интересно, кто понимает, что это вот прям про вас, очень рекомендую ее заполнить, потому что для всех, кто заполнит, будет более выгодная цена на старте. И сейчас хочу попросить, чтобы каждая для себя подвела какой-то итог сегодняшнего эфира, вот с чем уходите. Будет здорово, если будет возможность выйти на связь. Если нет, то просто для себя зафиксируйте хотя бы важные тезисы, с чем уходите. Есть кто-то желающий, кто хочет Да. поделиться? Свет, можно я начну, потому что уже бежать надо? Свет, я, во-первых, хочу поблагодарить Ольгу за историю. Это невероятная смелость, на самом деле, вы очень сильный человек. Это очень сложно, на самом деле, не просто выйти на аудиторию с очень такими глубокими вещами. Я знаю это по себе, поэтому я прям хочу вам выразить свое уважение, благодарность. И, возможно, такой, знаете, если позволите такой момент поделиться, да, который я заметила, когда вы проговаривали «я имею право», да, повторяя за Светой, у вас чуть-чуть дрогнул голос. И для меня это было таким маркером, обозначающим, что вы точно можете. То есть ваше тело, оно вот как-то вот на какую-то секундочку дала вам такой знак. И это точно, ну, я это считала так, что вы точно туда можете, можете с этим справиться и выстроить свою жизнь так, как вы хотите. Потому что это как раз, знаете, такой вот из глубины такое разрешение поднялось себе. Поэтому спасибо вам огромное. Что я забираю для себя, Свет, все очень ценно. Я обязательно буду пересматривать запись, уже конспектируя очень важные смыслы. Для меня было важным моментом, я для себя так взяла, что вот эти вот привязки, да, о которых вот Ольга сказала, и у меня они есть, это как раз вот тот предмет, на который я сейчас смотрю, а где у меня привязки. Ну вот у кого-то дети, да, у кого-то муж, то есть вот эти вот отношения, то есть вот какие-то зацепочки, за что цепляется мозг и не дает дальше продвинуться. То есть он нам объясняет, что это важнее, чем я, да, и вот на это, знаешь, вот как эти, резинка как они, господи, вот эти вот подтяжки, то есть ты начинаешь идти, тебя тянет, а ты не можешь. Просто там сзади вот эти подтяжки за какой-то крючок зацепились. Ты постоянно вот это вот делаешь, эти движения, но ты не можешь. И они, с одной стороны, нам кажутся очень страшными, это как будто невероятный риск, невероятный страх поднимается, да, что ты без этих привязок не выживешь. Но с другой стороны, ты понимаешь, что возможно по-другому. И это, конечно, определенный уровень смелости, но для меня это как раз сейчас такой фокус моего внимания, а где я себя обманываю и где, возможно, не так все страшно отцепиться от этих привязок, как мне это рисуется. Поэтому для себя забираю вот это, помимо всех остальных смыслов, вот это, наверное, для меня такое то важно, да, что подтвердилось в разговоре с Ольгой, да, и то, что я для себя тоже взяла и буду с этим разбираться. Спасибо тебе огромное, Свет, за эфир. Классно. Благодарю. Хорошо. Ой, спасибо тебе огромное. Я вот переживаю, что в начале эфира я новых, кто будет слушать, женщин, возможно, перезагружу информацией, но без этого, к сожалению, никак.
Может быть, кто-то еще? Наташа, Яна? Можно я? Да, да, да. Я хочу, наоборот, тебе сказать спасибо за первую вводную часть, которая была в начале. Я всегда всем говорила, ну что же ты делаешь одно и то же, а ждешь другого результата. И говорила, но сегодня я прожила эту разницу. И теперь эта совершенно фраза имеет другой смысл, и результат другой уже, потому что я по-другому ее прожила. И для меня очень ценно вот это было объяснение застоя. И что я для себя поняла, что у меня нет застоя, у меня есть непринятые решения, которые я откладываю от принятия. Ну, просто ты не на этом этапе, ты дальше. Ты дальше, поэтому да. А второй этап — это выбор нового вектора. И вот у тебя вот здесь. Кстати, про выбор нового вектора, как только я всегда же мечтала быть учителем, и каждое 1 сентября у меня депрессия, стресс, и в прошлом году я впервые отпустила. Вчера мне позвонили из университета и предложили должность преподавателя на кафедре экономики. Я ничего для этого Обалдеть. Я ничего, у меня никаких знакомых. Мне просто предложили. И я поняла, что я больше не хочу. Я жила этой надеждой и упивалась, что там было бы мне лучше. А когда это событие произошло, и я на него посмотрела с разных сторон, я поняла, что мне просто очень хотелось иметь какую-то несбывшуюся мечту, на которую бы я оглядывалась и держалась за нее. А она мне не нужна сейчас. Я поблагодарила человека, поблагодарила мир за то, что он мне это показал. И теперь я иду дальше. Спасибо большое. Спасибо, Свет, за эфир. Супер. Значит, пришло время для новой мечты, Да, спасибо. видимо. Видимо, ту мечту ты давным-давно переросла. Отлично. Как- Тебе тоже. Наташа, я так понимаю, что ты, наверное, своими делами занята, поэтому не буду тебя просить, но если захочешь, напиши, пожалуйста, потом в канале тоже, что для себя берешь. И все, кто будет смотреть записи, пожалуйста, сделайте эту часть также для себя. Что вы, какие О, вышла Наташа. Давай, Да. скажи, Я я хочу потом быстренько, продолжу. да, я хочу поблагодарить Ольгу за открытость и за смелость. Ольга, эм, согласна, я не прочитала, как зовут девушку, которая передо мной говорила, и свое уважение. Так хорошо она сказала то, что я тоже думаю, и я ее очень поддерживаю, вас поддерживаю, у вас все получится. Вот, так как путь начинается с первого шага. А он может быть самым маленьким, как муравьиный шаг, но главное, что путь и начался уже. Для себя беру вот твой рецепт, который мне очень тоже понравилась, метафора с рецептом. Реально правда, да? А ты делаешь и делаешь, оно невкусно, а ты думаешь, ну я что виноват? Ну вот так вот посмотреть на жизнь с этой стороны. Да, ответственность, отпустить что-то. Глубоко ты рассказала тоже про про многомерность. Вот оно как раз, знаешь, с каждым разом снимается какой-то пласт. Ты понимаешь уже, но все равно не до конца. И каждый раз, когда ты пересматриваешь, передумываешь, тебе еще что-то открывается. Вот, и еще что-то открылось, еще что-то открылось. Ага, и это можно с этим совместить. Было очень интересно услышать, как ты, прям для меня ценно, даже себя спросить, да, вот, как ты Ольге давала задание, да, вот сразу с конкретностью. С одной стороны, нужно иметь что-то измерять для меня, да, так как ты не увидишь результата. С другой стороны, мы измерением себя привязываем к чему-то, да, не даем быть тому, что может быть еще лучше, а меньше думаем, понимаешь, о чем я говорю, что ты ставишь ниже цель. Вот, и посмотреть с этой стороны. Огромное спасибо за время, спасибо за компанию и за мой продуктивный такой вот утро, да, это ж утро еще у всех, получается, уже обед почти. Спасибо огромное. Я тоже благодарю, Наташа, тебя. Я тогда продолжу мысль, которую хотела продолжить. Все, кто будет смотреть в записи, пожалуйста, сделайте это для себя, не для меня, а для себя. Посмотрите, с чем вы выходите, какие берете для себя смыслы, и, возможно, вы захотите также сделать какое-то домашнее задание из тех, что я Ольге озвучивала. Это важно для чего? Когда вы
предельно четко конкретизируете, называете вещи своими именами, вашему мозгу становится легче взять это в работу, и в данной ситуации мозг начинает работать с вами как союзник, не против вас, а вместе с вами. Это вот та история, когда обманываем мозг. Мы его не обманываем, мы просто понимаем, как он работает, и его свойства начинаем на службу свою ставить. Поэтому я всех призываю сделать эту часть для себя. И еще раз благодарю за текущий эфир. Ольга, благодарю за вашу историю, за вашу смелость, потому что это действительно высокая смелость прийти, поделиться в эфире, где незнакомые люди. И это очень сильно говорит о том, что вы можете гораздо больше, чем, скорее всего, думаете о себе. Я благодарю, Так что спасибо удачи. большое. Все, всем прекрасного Спасибо дня. большое, До да, свидания. Светлана, и всем присутствующим спасибо. Спасибо, Ольга. Все, до свидания.